поднимем сейчас свои руки и будем дальше поклоняться, пока идет пожертвование. Иисус, мы поклоняемся Тебе. Мы превозносим Тебя. Мы воздаем Тебе всю славу, которой достоин только Ты. Превознесенный и прославленный. Ты, который пришел в этот мир, дабы простить нам все наши грехи, чтобы искупить нас, чтобы оправдать нас. И мы сегодня здесь, на этом месте, стоим в свободе, которую дал нам Ты, Иисус, для того, чтобы прославить Тебя, для того, чтобы воздать Тебе всю славу, которой достоин только Ты, превознесенный Бог, прославленный Бог. Слава Тебе! Давайте воздадим Ему славу! Аллилуйя! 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 Амен! Слава Богу! Хорошее время. Аминь. Присаживайтесь. Хорошее время. Хорошее место. Амен. У моря. С одним братом сегодня общался. Он говорит, представь, никогда не был у моря. И никогда же даже не мог себе представить, что не только получу свободу от Бога, но еще и искупаюсь в море. Амен. Для некоторых это двойное такое счастье. Амен. Аллилуйя. Слава Богу. И знаете, вчера наш епископ Андрей Георгиевич говорил, и он говорил о том, что однажды в его сердце появилось это желание, это откровение от Бога служить людям, которые находятся в зависимости. И знаете, когда я слушал, что-то внутри меня трепетало, что-то внутри меня будоражило, потому что когда-то, около 15 лет назад, я тоже был зависимым человеком, и в моей жизни действовало проклятие. И мне не нужно было в этом переубеждать, мне не нужно было об этом говорить, потому что я сам это видел. Но придя к Богу, моя жизнь начала меняться. Амен. Но это не произошло просто так. Кто-то взял на себя ответственность. Кто-то принял откровение от Бога. Кто-то принял это слово от Бога. Он начал делать то, что должен был сделать по откровению. Амен. И знаете, мне очень радостно то, что я попал в церковь, в которой пастырь, он не просто взял это откровение, не просто положил его в свое сердце, но он знал на 100%, что с ним Бог. Амен. Потому что многие вещи, которые мы начинаем делать в своей жизни, мы их не доделаем по одной простой причине. Потому что мы пытаемся их сделать самостоятельно. Знаешь, однажды Бог пришел к Гедеону, и он сказал, ты сын сильный, и Бог будет с тобой. И я хочу, чтобы ты пошел и разбил филистимлян. Амен. Знаете, когда я смотрю на людей, с которыми Бог, и я вижу, как Бог действует в их жизни. Знаете, сегодня приехали команда из пастырей из территории неподконтрольной Украине. И это люди, которые взяли на себя ответственность. Амен. Это взяли на себя ответственность, и я на 100% уверен, что если бы с ними не было Бога, то все их желания и все их хотения, они бы были тщетны. Амен. Библия говорит, что когда Бог пришел к Гедеону, и он сказал, я с тобой. Очень важно, чтобы с нами был Бог. Очень важно, чтобы с нами был Бог. Мы сегодня находимся в этом состоянии присутствия Божьем. Но знаешь, я тебе хочу сказать, быть в состоянии Божьем – это еще не все. Быть в присутствии Божьем – это еще не все. Очень важно, чтобы ты был послушен Богу. Потому что Бог 100% предопределил для тебя свое призвание. Библия говорит, что ибо только я знаю намерения о каждом из вас.
И может быть сегодня ты находишься в состоянии присутствия Божьем, и тебе хорошо, и ты радуешься той свободе, которую дал Бог, но должно настать то время, когда ты должен взять ответственность на себя. Амен. Должно настать то время, когда ты должен поехать или пойти туда, куда призывает тебя Бог. Амен. Библия говорит, что были 12 человек, которых Моисей послал для того, чтобы они посмотрели обетованную землю. Ту, которую Бог предопределил для народа своего. И когда они пошли, это не были люди какие-то, знаете, выбранные на скорую руку. Это были сильные люди. Это были люди, которые уже себя как-то проявили. Это были люди, которых уже знали в каких-то поступках или через какие-то действия. Но Библия говорит, что когда они пришли назад, 10 человек, они ужаснулись, и они начали сеять смуту. И только 2 человека, они сказали, мы пойдем и возьмем эту землю. По той простой причине, потому что с нами Бог. По одной простой причине, потому что с нами Бог. Послушай, я тебе хочу сказать, если ты предопределен и избран с Богом, то Бог всегда будет содействовать и сопутствовать тебе во всем. Аллилуйя! И может быть сегодня ты еще сам в это не веришь. Может быть сегодня еще не верят в тебя родные и близкие. Но Бог, Он верит в тебя. Бог хочет, чтобы настал тот момент, когда ты взял на себя ответственность, и ты вышел из этой зоны комфорта и пошел туда, куда Бог тебя призывает. Знаете, я недавно был в стране, в Норвегии, и я был в церкви, которая больше 100 лет. И пастырь вышел, и он начал свидетельствовать. И он говорит, представляете, когда-то в нашей церкви было около 900 человек. Но 12 лет назад пришло состояние, теплости. И люди просто стали уходить. И дошло до того, что осталось 30 человек. 30 человек из 900. И тогда пастырь вышел, и он сказал, ребята, я говорю сейчас те, которые остались здесь. Вот этим 30 человекам. Я не соглашаюсь с тем, что я вижу, я не хочу, чтобы в нашей церкви было то, что сегодня есть. Давайте возьмем ответственность. Возьмем ответственность перед Богом. Давайте возьмем ответственность за то, что Бог уже сделал в нашей жизни. И мы будем молиться, и мы будем кричать, и мы будем делать все для того, чтобы наша церковь, она опять начала расти. И прошло 12 лет. И в этой церкви сегодня 2500. Амен. Знаете, очень важно, чтобы внутри нас было желание взять на себя ответственность. Очень важно, чтобы было внутри нас не только желание переживать присутствие Бога, не только желание, наслаждаться Божьей славой, наслаждаться той свободой, которую Бог даровал нам. Но очень важно, чтобы настало время, когда ты сам сказал себе, Бог, вот я, пошли меня. Бог, вот я, пошли меня. Библия говорит, в Исаии написано, что возьми и расширь пределы шатров своих. Знаете, сегодня много людей, они довольствуются тем, что они сегодня есть. Получил свободу, хорошо. Приехал в свою семью, хорошо. Что-то, может быть, пережил какое-то присутствие, исцеление, освобождение. Пришел в церковь, и он, знаете, на таком в пассивном служении. И он в пассивном состоянии, просто хожу на домашнюю группу, просто хожу на воскресное служение. Но Бог ожидает от тебя, что должно настать такое время, когда ты должен идти вперед, когда ты должен делать все для того, чтобы воля Божья исполнялась на этой земле, чтобы Царство Божье распространялось. Аллилуйя! Должно настать время, чтобы та благодать, которую ты пережил однажды, встретившись с Богом, она распространилась через тебя на тех, которые сегодня еще не знают живого Иисуса. Библия говорит, что в вас Дух того же Бога, который воскресил из мертвых Иисуса Христа. Амен. Не запирай Духа Святого внутри себя. Не давай возможности, дай возможности Духу Святому действовать и использовать тебя. Амен. Библия говорит, Захария,
8 глава, 13 стих написано. «И будет, как вы, дом Иудин, и дом Израилев, были проклятием у народа, так я спасу вас, и вы будете благословением». Я знаю, что каждый здесь сидящий однажды или всю жизнь до того момента, пока не пришел к Богу, он был проклятием. Амен. Знаете, меня не надо переубеждать в этом. Я знаю, что я был проклятием. Я был проклятием для своих родителей, был проклятием для своей семьи, был проклятием для самого себя. И меня не надо было в этом переубеждать. Мне не надо было рассказывать и как-то говорить о том, что это действительно правда. Единственный вопрос, который был у меня в голове, это был вопрос, как это изменить. Что нужно сделать для того, чтобы в моей жизни что-то изменилось. Амен. И Библия говорит, что вы были проклятием у народа. Итак, я спасу вас, и вы будете благословением. И 23 стих говорит, и так говорит Господь Саваоф, будет в тебе дни, возьмутся 10 человек и всех разноязычных народов, возьмутся за полу Иудея и буду говорить, мы пойдем с тобою, ибо мы слышали, что с вами Бог. Амен. Я говорю, 10 человек, они возьмутся за полу одного, и они скажут, мы пойдем с тобою, потому что я знаю, потому что я вижу, как в твоей жизни действует Бог, потому что я знаю, что в твоей жизни есть живой и всемогущий Бог, который изменил тебя, который дал тебе свободу, который исцелил тебя, который восстановил тебя. И я хочу, чтобы тот самый Бог, который есть в твоей жизни, Он что-то сделал и в моей. Амен. Амен. Знаете, я недавно разговаривал с одним парнем, он покаялся в баптистской церкви, и он попал до нас на служение, и слово пожертвования говорила сестра. И он вышел после служения и говорит, все мне нравится, там, конечно, музычка у вас не такая чуть, но вообще я не могу понять, как в ваших церквях могут говорить женщины, как в ваших церквях могут говорить сестры. И знаешь, я ему сказал, по одной простой причине, потому что многие братья, они не хотят на себя брать ответственность. Амен. Сегодня проблема. Многие люди, они хотят пребывать в состоянии Божьего присутствия. Сегодня многие верующие, они хотят постоянно купаться в этом состоянии Божьего присутствия. Но не все хотят принимать решения. Но не все хотят брать на себя ответственность. Амен. Одна сестра, она в зоне, на территории, неподконтрольной территории. Она пастырь церкви. И знаете, почему она пастырь церкви? У нее нет откровения на то, что она должна быть пастырем. Но она говорит, я увидела, что остались люди, которые нуждаются, чтобы кто-то за них молился, которые нуждаются, чтобы кто-то их наставлял, которые нуждаются, чтобы кто-то их вел во имя Иисуса. Знаете, должно настать время, чтобы, когда ты приедешь с этой конференции, где ты переживаешь присутствие Божье, где ты купаешься в этой атмосфере помазания, но должно настать время, когда ты должен сказать себе и Богу, я тот, который пойду и буду проповедовать Слово Твое. Я тот, который возьму ответственность за города, за села, за областя и за целые страны. Амен. Должно настать время, когда ты должен сказать, я не буду безразличным к тому, что происходит вокруг меня. Я не буду смотреть, как умирают мои друзья. Я не буду смотреть, как вымирают целые села. Я тот, который возьму ответственность на себя. Амен. Здесь есть один пастырь, ему чуть больше 20 лет. Когда я с ним познакомился, и я начал с ним разговаривать, я говорю, слушай, ты очень крутой брат. Я говорю, тебе чуть больше 20, а ты уже ведешь церковь. И эта церковь находится не в Украине. Эта церковь находится на территории, которая сегодня просто не разрешают собираться.
Я иногда слышу это: ой, такое время тяжелое. Так вот все прям тяжело. Знаешь, когда тяжело? Или знаешь, что такое тяжело? Тяжело это тогда, когда прям на служение приходят солдаты в камуфляже и с оружием. Они мне говорят: если в следующий раз мы придем, и вы будете находиться в этом помещении, мы всех вас арестуем и посадим. Амен. Тяжело. Это когда пастыры приходят, забирают его куда-то и говорят: ты отсюда уже больше никогда не выйдешь. И когда я разговаривал с этим молодым братом, я говорю: ты, наверное, смелый? Он говорит: нет. Просто когда-то я услышал в своем сердце, просто однажды я услышал, как Бог сказал: я хочу, чтобы ты взял на себя ответственность. Я хочу, чтобы ты взял на себя ответственность. И я буду с тобой. Амен. Знаете, что я сегодня вижу? Я вижу тысячи молодых ребят. Я вижу тысячи спасенных братьев и сестер, которые готовы, которые сегодня, пережив не просто присутствие Божье, а чудо в своей жизни. Аллилуйя! Они должны сказать: Бог, вот я, пошли меня. Я не буду довольствоваться тем, что сегодня я вижу. Я не буду довольствоваться тем, что сегодня происходит вокруг меня. Я хочу, чтобы те, которые еще не знают Бога, они ухватились за мою полу, но не потому, что я такой крутой, но не потому, что я когда-то был наркоман, а стал теперь сегодня человеком в свободе, а потому, что со мной живой Бог. Амен. Знаете, Библия говорит, что настанет время, когда 10 человек, они схватятся за полу. Почему? Потому что Бог будет с вами. Амен. Знаешь, я хочу тебе сказать радостную вещь. Бог с тобой. Амен. Я хочу сказать тебе радостную вещь, что Бог с тобой. И знаешь, очень важно, не только то, чтобы ты переживал Дух Святой в своей жизни, не только, чтобы ты переживал, знаешь, я так пережил, вот это такое состояние крутое. Я так вот пережил Бога. Меня вот прям так вот накрыло. Меня прям вот так вот всего прям вот как-то вот все было. Такое личное переживание. Библия говорит, что когда Дух Святой сошел на Иисуса, то первое, что, или куда был отправлен Иисус, Он был отправлен в пустыню. Амен. Для того, чтобы был искушаем дьяволом. Поэтому я тебе говорю, сегодня, даже пережив присутствие Божье, если ты сегодня позволишь Духу Святому просто сверхъестественно взять и направить тебя, первое, куда Он тебя поведет, Он поведет тебя в пустыню. Для того, чтобы ты был искушаем, амен. Для того, чтобы ты устоял, для того, чтобы, выйдя из пустыни, ты принял на себя решение: я пойду и буду исполнять волю Его. Аллилуйя! Должно настать время, когда каждый из нас, он должен выйти из той, знаешь, зоны комфорта. Зоны комфорта. Для кого-то зона комфорта это даже, знаешь, не изобилие. Для кого-то зона комфорта это сегодня просто распрощаться с наркотиком. Один брат мне говорит: пастор, представь, я уже 3 дня не курю, я такой счастливый. Это просто чудо. Послушай. Да, это чудо, но я тебе скажу, это только самое начало. Это самое малое, что Бог решил сделать для тебя в твоей жизни. Бог хочет так глубоко тебя ввести, Бог хочет так далеко тебя ввести в свое помазание, в движение Духа Святого, чтобы уже не твои желания, не твои хотения, но Его воля исполнялась в твоей жизни. Братья и сестры, я знаю, что многие сегодня, которые приехали на эту конференцию, они приехали, потому что кто-то их привез, кто-то настоял, кто-то затянул их, сказал: в море покупайтесь. Ну послушай, должно быть такое время, должно настать такое время, когда тебе нужно отозваться на призыв Божий. Писание говорит, Иисус стоит и стучит. Иисус стоит и стучит. И кто отворит, к тому войду и с тем буду вечерять. Амен. Я знаю,
Я знаю, что сегодня Иисус, Он стучит в каждое сердце. Я знаю, что сегодня Иисус, Он желает, чтобы каждый здесь сидящий, Он не просто довольствовался тем, что Он уже пережил. Я знаю, что Иисус хочет послать тебя намного дальше, намного глубже, в свое помазание, в свою благодать. Аминь. Как это Он сделал с Гедеоном, которому пришел и сказал: ты сын сильный, муж Божий. Знаешь, мы даже сами себя не рассматриваем как мужами сильными. Амен. Иногда Богу приходится доказывать. Иногда Богу приходится переубеждать нас. Иногда Богу, Ему приходится что-то делать для того, чтобы мы увидели, насколько мы сильны в Нем. Амен. Я говорю, насколько мы сильны в Нем. Знаете, когда Гедеон засомневался, Бог сказал: возьми с собой человека, возьми с собой верного человека и пойди в стан вражеский. И Библия говорит, что когда они пошли, и они подошли к первой палатке, там, где были враги, и их не было, знаете, несколько человек, их были десятки тысяч. И они услышали, что в первой же палатке ихние враги, они говорят: мы никогда не одолеем этот народ, потому что с ними Бог. Потому что с ними Бог. Я говорю, тебя никто не одолеет. Тебя не одолеет дьявол. Тебя не одолеют никакие бесы. Тебя не одолеют никакие балбесы. Потому что с тобой Бог. Тебя не одолеет никто. Потому что с тобой тот самый Дух Святой, который оживил из мертвых Господа Иисуса Христа. Аллилуйя! Братья и сестры, должен настать тот момент, когда каждый из нас, он должен сказать такие слова: вот я, пошли меня. Вот я, пошли меня. Знаете, Библия говорит, что Иисус, Он всегда ищет. Он ищет тех, которые бы отозвались. Иисус всегда ищет тех, которые бы откликнулись на Его призыв. Но не всегда это получается даже у Бога. Амен. Не всегда это получается даже у Бога. И сегодня тенденция. Многие ездят, зарабатывают какие-то деньги, делают еще, я знаю, когда пастыря бросают свое служение, говорят: я сначала поеду, заработаю денег, а потом приеду и снова буду пастырем. Амен. Вы знаете, я уверен в том, что для Бога очень важно, чтобы тот призыв, который звучит в нашем сердце, он не просто был услышан нами, но чтобы мы отзывались на этот призыв. Чтобы мы отзывались на этот призыв. Я говорю, чтобы каждый из нас отозвался на этот призыв. Чтобы каждый из нас приехал после этой конференции. Если ты еще не брал на себя никакой ответственности, если ты еще вообще не служил, ты только ожидал, чтобы за тебя молились, чтобы за тебя постились, чтобы тебя там лелеяли, наставляли, тебя учили. Послушай, ты должен приехать с этой конференции другим человеком, потому что Бог с тобой, потому что Бог с тобой. Ты должен не просто приехать в свой реабилитационный центр, но ты должен взять на себя ответственность, служить, проповедовать Евангелие, наставлять тех, которые еще сегодня не знают и не слышали о Боге. Амен. Аллилуйя. Аллилуйя! Библия говорит, и 10 человек, они схватятся за полу одного, потому что с ними Бог. Потому что с ними Бог. Давайте поднимемся на свои ноги. Можно клавиши? Аллилуйя, дорогой Господь, подними сейчас свои руки к небу. Подними руки свои к небу и скажи: Иисус, я не хочу быть человеком безразличным. Я не хочу быть человеком, неиспользуемым Тобой. Я не буду просто переживать Твое присутствие, Твое помазание, но я хочу, чтобы Твое помазание, оно просто вывело меня из той зоны комфорта и ввело ту зону
зону действия, зону процветания, ту обетованную землю, которую Ты предопределил для меня. Библия говорит, что Иисус, когда вышел из пустыни, Он сказал: Дух Господень на мне, для того, чтобы проповедовать нищим, для того, чтобы исцелять больных, для того, чтобы выводить из темницы. Аллилуйя, Иисус! Мы сегодня на этом месте, получившие свободу от Тебя, не хотим просто довольствоваться этой свободой, но мы принимаем решение. Скажи: я принимаю решение. Я принимаю решение взять ответственность на себя. Я принимаю решение идти по этой земле, проповедуя Слово Твое, неся Слово Твое во имя Иисуса. Я верю, Господь, что тот самый Дух, который оживил моего Господа Иисуса Христа, Он во мне, Он во мне. Скажи: тот самый Дух, Он во мне, и уже никто и ничто не остановит меня. Уже никакие обстоятельства и преграды, они не остановят меня. Уже никакие ситуации, они просто не остановят меня. Но я всегда и во всем буду послушен Слову Твоему и следовать Твоими путями во имя Иисуса. Аллилуйя. Давайте сейчас поднимем свои руки. И мы будем поклоняться тому Богу, который совершил в твоей жизни это чудо. Знаете, Библия говорит, что когда-то мы были прокляты. Знаете, никому здесь стоящим не надо объяснять, что такое проклятие. Никому здесь стоящих не нужно говорить, что такое проклятие. Никому здесь стоящих не надо объяснять, что такое, что ты просто не можешь не дожить до вечера. Или ты можешь просто не проснуться утром. Но Бог, милость которого превозносится над всяким судом. Но Бог, любовь которого была явлена в Сыне Иисусе Христе, Он воскресил нас из мертвых. Он дал нам новую жизнь. И некогда не народ, но сегодня мы народ, взятый в удел, царственное священство по благоволению великого и всемогущего Бога. Аллилуйя! Аллилуйя! Закричи для такого Бога!